Я сам житель Славянска. Мы с женой приехали к вам, наверное, три недели назад, третью недели мы находимся здесь. Мы выехали из Славянска два месяца назад, где-то приблизительно, ну, около двух месяцев, приблизительно 15 мая где-то мы уехали. Уехали 15 километров от Славянской есть такой городок Светогорск небольшой. И у нас был наш друг, директор лагеря. Вот, там, это такая Светогорск, это город такой с остатков советских лагерей и турбаз. Такая как мини мини-зона зона таких как курортов вот и мы переехали туда в лагерь были четвертой семьей которые приехали туда и когда переехали увидели что этот лагерь становится ну, должен стать платформой для беженцев из всего Славянска, потому что жить в Славянске становилось невозможно. Когда мы привыкли э, к ночным обстрелам с автоматов, потом с тип пулеметов, потом с тяжелой э, артиллерии, когда начали бить уже ну, как бы, такие ну, конкретные выстрелы из э, нон-самоходок, э, танков и минометов, то мы решили. Ну, как бы. Выехали в этот лагерь, организовали там совместно с Петром Будником, подключились еще ребята, друзья наши, организовали такую как, зону, зону временного пребывания людей и последующего расселения в разные точки Украины. Пробыли в этом лагере около месяца, э, слышали разные э, случаи, есть команда людей, которая вывозила людей из Славянска. Я думаю, если вы видели в фейсбуке то, что транслировал Петр Лудник, то нужно проследить общую картину, которая связана с вывозом людей была. Не знаю, стоит ли об этом рассказывать, потому что это очень долго будет. Но, в общем, наши друзья вывели, вывезли более 3000 человек своими машинами, своим ходом, своими ресурсами, которые собирались только... Ну, частные лица присылали финансы на это. Ну, в общем, и раз, разместили тут также более трех более тысяч человек в разные точки Украины. Когда в этом лагере мы увидели, что мы уже не нужны, в смысле, есть команда, есть люди, там 100 человек служит постоянно. Мы решили поехать в Киев, потому что мы занимались предпринимательской деятельностью в Киеве, в Славянске. У нас был такой купеческий дом, я не знаю, может, вы слышали. Мы с женой управляли этим заведением. Это был дом семейного отдыха и досуга. У нас там был ресторан первый этаж, детский городок, детский развивающий центр, 3 кинозал небольшой. Вот мы в этим домом занимались славянские, вели предпринимательскую деятельность. Его захватили ополченцы, но ну, они называют себя ополченцами. Я думаю, что я просто так буду называть, их не так удобнее. Привыкли уже просто там. Мы их не могли назвать по-другому. Вот. И они в нашем, в нашем кафе, ресторане, они готовили себе есть. Вот. В общем, мы, то, что смогли, мы забрали оттуда, и потом на, на Троицу это произошло. Этот дом, попал в снаряд военный, и потом его, когда потушили, оболчанцы его окончательно сожгли. Все вынесли перед этим, и потом сожгли. Это был четырехэтажный дом, памятник архитектуры 19 века, вот, реставрированный. И есть люди, ну, к чему я это говорю, есть люди, которые остались без работы. Вот, допустим, у нас работало 20 человек. Когда, когда дом разрушен, у нас остались люди без работы. И таких людей очень много, которые остались без средств существования, без рабочих мест, некоторые без жилья. И сейчас э, мы с нашим владельцем купеческого дома, э, с обществом э, социальных предпринимателей, с дружеством, мы вродили такой проект социальной ярмарки, который заключает в себе несколько целей очень важных. Это будет э, на сегодняшний день. Мы начинаем в Хмельницком, потом сразу сейчас параллельно он открывается в Киеве. Есть уже дальнейшие некоторые города Западной Украины, которые готовы этот проект включить в свою городскую деятельность, жизнедеятельность. Он заключается в нескольких целях. Первое, это мы сможем трудоустроить людей с Востока, дать временные как бы, рабочие места. Есть, допустим, продукт у некоторых, Сайенск это город керамиста, у нас очень много керамики. Но сейчас экономические отношения с Россией немножко на другом периоде, потому вся в основном вся керамика уходила туда. Сейчас мы можем дать, позволить людям поставить свой продукт в вашем городе и э, дать возможность его продать. Второе, люди, которые не приедут своим продуктом, а допустим, которые беженцы уже здесь, их Ну, сколько вже, наверное, наверное, сотня, да? так, є, наверное, чоловік, який вже в город прийняв, я думаю. Понад 200. Понад 200. Станом, на, станом на позавчора було 234 родини. Ну, да. Це родини, а... А... то есть ще більше два раза. то есть мы сможем несколько людей которые здесь уже ну они тоже без, мы сможем их трудоустроить третье приедет команда которая обучит их предпринимательству бесплатно спецы и когда они когда мы возвратимся в свои города мы понимаем что восстановить город наш допустим Славянск там ну нужно не один миллиард гривен и мы понимаем что ну мы верим, что с малого бизнеса может быть начат, начат, ну, как бы, будет начаток восстановления экономики, допустим, Славянска. И вот люди, которые они смогут обучиться, попробовать, могут возвратиться и содружиться, поможет им а, открыть свое дело некоторым из них. Вот. И третья цель это разбить миф о востоке. То есть люди о Западе. То есть люди с Востока, ну как бы должно, должна поломаться вот эта грань, знаете, что их тут начнут убивать за то, что они не разговаривают на украинском языке и всего того. Это, это такой бред всякий. Вот, она из тоже таких главных целей. Спасибо.